Кто не поставит лайк, окажется в темном и страшном лесу. Так что ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Так, ребят, всем привет, вы на канале Макс Демос. Мы сегодня поиграем в ужасный лес. Где я? Это заброшенный город. А я думал, мы играем в заброшенный лес. Ой. Мне уже как-то крипово. Тут же какие-то звуки. Начало холодать. Но мы все равно там оставались. Мы все равно там оставались. И переживали все наши недовольные себе конфликты. Нам было очень плохо. Но я был заключенным, и мне было просто наплевать. Откройте дверь. Почему-то самый раз, когда я пошел по лесу, со мной что случилось? И надо раздобыть. Что? Надо раздобыть дверь. Она не открывается. Здрасте. Здорово. Можно пройти? Ну. Что вы творите, человек? Что с вами происходит? Так, не пофиг на этого не. Все давно утекло. Блин. Опять. Внимание, а себе на свободе. Нет. Я-ка посплю. Ой. Так, мне бы переодеться. Ну ладно, залезу, не буду переодеваться. Мне это нафиг нужно. Здрасте. Сегодня это не для вас. Где-то взял оружие. Так нельзя. Нельзя насаживаться на людей. Это незаконно. Ого. Ого. И почему здесь кровь?
Вы куда? Что сюда посадили? Не знаю. Я был в каком-то темном лесу, и меня стреляли сонным дротиком. И я ослепилась на полчаса. Меня кто-то забрал. По имени Jailbreak. Но мне было просто пофиг. Мне было насрать. А что это экспиранги? А все эти гибриды. Да. Так вот ваша история, как вы сюда попали. У меня такая же была. Нет, нет. Здрасте. Здравствуйте. Иди к главному выходу. Тебя ждет один человек. Ладно. Это здесь? Да, здесь. Внимание, внимание. Jailbreak, здравствуй. Могу я вас ответить на один вопрос? Какой вопрос? Какой же вопрос? Ответьте мне. Мне страшно. Мне очень страшно, если что. Вы тупой. Отпустите нас. Это механизм. Все. Это гибрид. Я пришел, чтобы понять, что здесь происходит. Так, ребят, мы нужно добежать до этого какао-бобо. У него есть еда, у него есть записки. Что у вас есть? Скажите, пожалуйста, мне. Ну, пожалуйста, скажите, не уходите, пожалуйста, вы мой единственный спаситель. Не уходите, пожалуйста, не уходите. Ой, я его догнал. Мы ходим все время по кругу. Нельзя моргать. Не моргать, не моргать, не моргать, не моргать, не моргать. Ну, здравствуй, SCP. Как у вас дела? Фу на вас. Вы маленькая чудилка. Как ваниль. Та история, которая произошла с Блейком, она была просто необъяснима. Человека просто засудили и сказали ему, что надо делать. И были не против. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. SCP карточка. Да нафиг мне быть каким-то маленьким дебильным ученым. Всем пока. 15 лет спустя, что было необъяснимо, не повторялось год за год. Надо было всем собраться, я сказал. Она звучит.
понял, почему здесь стоим. А ну быстро повторяйте. Почему здесь стоим? Так. Всем собраться по постам быстро. Я сказал вам. Быстро собраться. Хитрый надеть. Молодец, Майкл. Мне тоже надо взять, подождите. 590. Пик. Оф. Амен. Так, ребята. Все собрались. Где ты взял свет? Так, ребята. Нужно собраться. С мужиками. Пошлите. По камерам надо все проследовать. А ты что тут вы, ну давай, стоите. Ну быстро поднять всех по постам. Система горит по полной. Ты что здесь стоишь, уборник? Думаю, это за кого-то того. Кто мне объясняет? Что же здесь? У нас SCP. Как он там? Где он? Где этот SCP? Фиг мне это что-то надо. Да. Не уходите, стойте. Нафиг это вонючее радио. Я положу его куда-то, ну, себе в карманчик, на всякий пожарок. Ладно, дело на выходе. Кто там находится? Почему здесь стоит, левица маленькая. Надо проходить дальше. Здесь было типа. Здесь отберем Макса Дамиса. Это блогер. Что с ними сделали на этот раз? Не знаю. Я не могу ответить. Так, а теперь... Опа, готово. Что? Что там уже должно? Что там на этот раз? Вы боги. Что на этот раз теперь вы мне покажете, золотые ученые, бесполезные, которые нафиг нам нужны? Спасибо. Перед учеными каждый день открывается. Меня это уже как-то бесит.
ты сиди, все равно. Пацанчик красного цвета, в курточке, говорит, что типа, я дебил, что жизни, когда еще моей дочери не было. О чем он говорит? Короче, он там какой-то убыл. Это бесконечная комната, что ли? Так, а тебя не открывается. Это тоже нет. Не две не ложки. Ну, открывается, ты у бога дверь. Странно. Почему работает сирена, если никого нет? Не SCP. Никого. Тут даже поржать нельзя. А это... Нужно кажется, не похоже. Заберусь там. Ребят, ставьте большой палец вверх, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмякайте колокольчик. Всем пока. Скорее! Он там! Оно быстро заряжать, я рада.